Две трети россиян экономят на питании, отдыхе и приобретении товаров длительного пользования. Такие данные приводит Интерфакс. Для сравнения, в прошлом году число жителей нашей страны, сокративших затраты на еду, не превышало 37%. По данным проведенных в 2015 году опросов, десятая часть жителей нашей страны тратит на пропитание практически все заработанные деньги. По данным на 15 декабря текущего года число безработных в Татарстане составляет около 16 тысяч человек. По информации пресс-службы Минтруда и занятости республики уровень официальной безработицы в Татарстане не превышает 1%. Завтра, 18 декабря, в Набережных Челнах откроются первые новогодние елки. Торжественные церемонии пройдут на стадионе «Строитель» и в поселке Зябь. Начало в 16.00. 19 декабря праздничную эстафету примут Боровецкий бульвар и парк в Сидоровке. 24 декабря челнинцев и гостей города ждут в парке Победы. 25 на бульваре Киреселидзе и, конечно, на площади Азатлык. 26 декабря откроется каток в микрорайоне Парковой. Также в этот день пройдут праздничные мероприятия на Аллее Славы. Более подробно о новогодних гуляниях мы расскажем завтра в одном из наших материалов. Розыгрыш автомобиля «Лада Гранта» на пятом канале завершен. С начала сентября участники акции «Пятая скорость» присылали смс-сообщения с кодовыми словами, которые появлялись на несколько секунд в эфире «Пятого». 25 декабря, день открытия главной новогодней елки, на площади Азатлык назовут имя счастливого обладателя нового автомобиля. Все выпуски сейчас в городе, а также отдельные сюжеты доступны нашим зрителям в социальной сети ВКонтакте. Адрес группы вы сейчас видите на экране. Пишите, комментируйте, оставляйте свои новости.